Сука. Да, еще. У нас остался, обломилась кулиса. Вообще обломилась. Блять, на бугре прям. Мужики произвели мозговой штурм. И ничего лучше не придумали, как скачивать напильником в то место, где шпильку там приварили. Оператор, позвольте у вас поинтересоваться. А может быть у вас шуруповерт имеется со сверлышкой? Вот тогда напильник. Ну как оно? Ремонт. Супер-пупер.